Настоящий ураган, настоящий. Смирнов, Иван, подойди сюда, не подойди сюда, подойди. Вот Иван Ильин начинал у нас 6 лет. И причем однажды он сказал: да вы знаете, я же еще в шахматы играю. Я могу турнир выиграть любого гроссмейстера. А сейчас как? Сейчас тоже все. Аплодисменты. Феликс Смирнов, Кириллов, всем аплодисменты. Группа гроссмейстера. Браво, браво. Спасибо, дорогие, спасибо. Вот так, аплодисменты.